Не хотелось такой находиться на улице. Дорога шла через небольшой Всем привет, лес. ребята, я Олег. Всем привет, с вами я И Олег, и вдруг мне сегодня показалось, снимаю что один. в лесу кто-то Кем? ходит и наблюдает. С вами я, Санек. Я один снимаю. Нет. Я тоже там участвую вообще-то. За мной. Всем привет, с вами я, Санек. На Санька не обращайте внимания. Он сегодня слился в этой игре. Он свои секреты зачем-то слил. Нужно выбираться отсюда. Поэтому с ним вообще не разговаривать. Если помнишь, когда я уходил, я там залагался. Теперь мы походим без лагов. Без всего вот этого вот. Все, начинаем. Нет, нет. Что это за шум? Надо все быстро сделать. Ее не забрали? Нужно поскорее вернуться в клетку. Будет. Кстати, подписчики. Олег это проходит... Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Я уже сказал. Да? А С лимоном. Так, погоди-ка. И там лимон, и все любишь. Что-то здесь не так. А какое мороженое? Мороженое. Что я могу? Открой, раскрой, Видимо, чтобы там была показалось. начинка сама. Начинка. Зачем? Дай мне мороженое. Я тебе его вот этим вкусом угощу. Туда прям? Да? Я боюсь. На, засовывай дальше. Пока не будешь дома. Ребята. Я все делаю быстро, я уже подобал. То есть, вот так вот. Так, ну тут должен быть новый спавн. Спасибо, лет. Тут ничего нет. И тут у нас, да, засов. Так, Кстати, если вы знали, что Олег эту игру хочет пройти вообще со всеми частями. Со всеми частями. Без не лагов. может быть! Спустя 50 лет я смогу это все сделать. Без лагов, да? Угу. Да, мы уже можем взять скилку. Но мы походим вот это все вообще тут. Черт. Что это за шум? Да. Мы успеем, да. Нет, мороженое никого, мне нельзя. Да, вот так. Я готов твое мороженое съесть. Погоди-ка. Что, она затвердела? Что-то здесь не так. Вкусно? Я думал, Видимо, это не показалось. сильно без. Это была клубника. Банан! Нет, это была обычная клубника. Фу, вообще. Значит, я Наверное, еще осталось. попей молока. Жалко. Так вот делаем. Теперь мы сейчас... Я снимал с концовки, теперь буду снимать без концовки. А? Я в тот раз снимал с концовкой, теперь я снимаю без концовки. Почему без концов? Чтобы так не Что снять. это там шумит? Мы сейчас все избегаем. Мы не можем сбежать. Все уже догадались даже почему. Ну, ты догадаешься, тут что-то не хватает. Чего? Тут что-то лифт. А что, это первая или вторая? Давай.
О, вот он его и привез. Кого? Ключ. Вот эту маску можно получить в первой части. Это вторая часть. Это первая часть. Вот эту маску можно получить в этой части, если... Погоди-ка. Вот где-то концовка, где, помните, еще паук подобрал. Что-то Вот здесь там не вот, так. вот эта маска лежит целая. Ее можно увидеть Видимо, в окне. показалось. Ну все, короче, походим. Начинаем. Пим. Пим. Твою же мать. Кто это там шумит? Ой, я дебил. Убегаем. Ну, уже почему он сейчас идет, я идет. Я засов поставил. Давай, давай, быстрее. Пока нам не понравится. Пока нужно до этого. Вот это надо до этого. Там ключка нужна, чтобы дверь нормально открыть. Ну, живо, открывай дверь. А, кстати, ребят, забыли, что если часть лагеря, то когда телефон может не выдержать и выключиться. Ребят, Дикашу не поймают. А, нет. Ага! Нет. Где ты? Сейчас больше нет. И там тоже там. Кому-то не надо. Хотя... А, не надо. Не надо. Будь ты проклят! Это мы сейчас, пацаны, походим обычному. Вот просто кричу. Нет. Просто выходим. Без ключа. Там Эмили была. Кого-то мы нашли. Всем спасибо за просмотр. С вами был я, Олег. И Я, Саня. всем пока-пока. Пока.